Слава Богу, слава Богу, братья и сестры Невзирая ни на что Есть свет, нету света За все слава Богу Знаете э, в последнее время я, э, так может быть, э, открылась и где-то понял, почему Павел, он призывает, он просит, чтобы верующие люди, они старались благодарить Бога за все. Мы как бы привыкли благодарить за хорошее. Знаешь, потому что для жены э, Иова, трошки непонятно было, когда его в будущее, проходя такие трудности, такие проблемы, такой ужас, который пришел в его дом, в его семью, как можно было благословить Бога. И знаешь, точно так в наших жизнях мы как бы можем объяснить, почему мы благодарим Бога, что Он нас благословил тем, помог там, сделал то, знаешь, но трудно, трудно благос... э, объяснить, э, почему ты благодаришь Бога, когда ты попал в какую-то трудность, в какую-то беду. И, знаешь, для меня было спустя какой-то отрезок э, христианской жизни, э, стало таким, знаешь, открытием. Вот. Знаете... Э, Почему, почему надо, как Павел сказал, чтобы мы взирали, взирали на тех людей, которые прошли определенный путь, вот, потому что э, этот путь состоял из какого-то определенного отрезка времени, вот, и знаете, нам не обязательно проходить такой же отрезок времени, чтобы что-то понять. Знаете, очень большое благословение, когда ты смотришь на опыт других людей, которые долгое время в вере, в служении, и знаешь, и ты стоишь на каком-то коротком этапе христианской жизни, очень великое благословение, когда ты можешь что-то принять от них. Определенный опыт. Определенное свидетельство веры ихней. Тебе не нужно проходить 20 лет, чтобы это понять. Знаешь, тебе не надо проходить ну, столько лет, вот, знаешь, чтобы понять то, что понял я там, в течение там, долгих лет христианской жизни. Понимаешь? Вот. Ты можешь это принять через год своей христианской жизни, через пару месяцев. Ты можешь сразу это принять. И знаешь, спустя какое-то вот время христианской жизни я только недавно начал понимать, почему, почему нужно благодарить Бога за все. Почему даже, знаешь, нужно благодарить Бога, когда ты столкнулся с определенной бедой, с трудностью, для меня это было, знаете, ну, каким-то открытием, вроде бы как открытие Ньютона, знаешь, когда ну, он открыл силу земного притяжения. Знаешь, и ты смотришь, и знаешь, мне вот Бог вот вложил в сердце, знаешь, такую мысль, что посмотри, многих людей, многих людей, такая же самая беда, такая, такие же самые проблемы, они их свалили они сбили их с пути но ты сегодня стоишь знаешь я увидел что даже во времена благополучия даже во времена трудностей бед испытаний почему нужно благодарить бога потому что ты смотришь на, назад и ты видишь что бог как во времена изобилия был с тобой так и во времена э, падений бедности трудностей он был с тобой. Не то, что мы с вами благодарим Бога, что в нашу жизнь пришла такая беда. Благодарю тебя, Господь, за то, что когда пришла такая беда, я не остался один, ты был со мной. И поэтому я сегодня могу стоять здесь. Поэтому я могу с уверенностью сказать слава Богу, что ты благословил мой путь, что я смог его пройти. И знаете, сбываются пророчество сбываются слова Иисуса Христа, что я не оставлю тебя и не покину тебя. Там не говорится о том, что я не оставлю тебя во времена благополучия твоего. Понимаешь, как у людей есть обычай. Во времена благополучия все хорошо, возле тебя много людей, потому что у тебя есть что-то. Но во времена бедности таких людей мало. И вот знаешь, нам нужно благодарить Бога, что, что даже в такие времена, знаешь, ну, в то время, даже когда жена Иова отвернулась от него, Бог был с ним. Бог был рядом, он все слышал его бухтение, он был рядом, он за всем наблюдал. Я знаю на сто процентов, что благодаря Богу Иов он прошел этот путь. Поэтому, братья и сестры, вот знаете, вот, не нужно ждать тебе столько много времени, чтобы понять вот это, что Бога нужно благодарить за все. Это не то, что мы благодарим Его за за болезнь, которая пришла в нашу жизнь. Мы благодарим Бога за то, что даже в этой болезни Бог рядом. Понимаешь, Бог рядом, Он сидит рядом с тобой у кровати. Поэтому слава Богу за это. И хочу рассказать такую одну историю, слышал об одном генерале. Он там жил в 18 веке. Вот. Как бы сама мысль моего слова, чтобы мы с вами, знаете, задали вопрос каждой лично себе, что для тебя в жизни самое важное. И, конечно, тут понятно, Иисус. Сейчас все-все верующие, они скажут Иисус. Но знаете, по, по факту, по факту, как Иисус Он сказал, как можно проверить. Где сокровище ваше, там и сердце ваше. Иисус Он дал четкий ответ, что мы с вами можем говорить. В то время э, люди, э, там, э, принадлежащие к фарисеям, к книжникам, они же первые кричали, что ну Бог. Но Иисус, Он дал четкий, знаете, такой, э, как можно проверить все это. Вот где ваше сего, где ваше сокровище, там будет и сердце ваше. Если э, у тебя сокровище в чем-то другом, вот, и, ты, ты можешь глянуть, что для этого сокровища ты делаешь много. Знаешь, я, я думаю, что самый такой как бы понятный пример, я думаю, поймут это те люди, которые в своей жизни встречались друг с другом, ну, строили отношения. Когда, когда даже, ну, может быть, не, не совсем так и этот, но когда даже Иисус становился на втором месте был, потому что когда ты, когда ты встречаешься, я не говорю, что что это правильно, может быть, у кого-то не было так. Но в основном, знаешь, когда человек он строит отношения, вот там его сокровище. Он может не спать, он может проповедовать Богу. У него всегда есть слово к проповеди. Понимаешь, чтобы попроповедовать любимому человеку. Я когда-то брал и говорю, что самые лучшие проповедники, это те люди, которые встречаются. Они всегда проповедуют. У них всегда есть слово, которое можно сказать. И знаешь, и э, в эти моменты, в эти моменты, э, сокровище этого человека, оно вот там, на другой линии телефона. Он уделяет много времени, вот, много сил, знаешь, чтобы связаться, Он постоянно думает об этом. Понимаете? И вот Иисус он сказал четко, что как можно все это э, проверить. Вот где твое сокровище, там будет и твое сердце. Мы сейчас с вами можем все, знаете, дружно сказать, что Иисус – самая важная личность в моей жизни. Конечно, ну, дай аминь. Как, ну, поговорка такая есть, твои слова да Богу в уши. Понимаешь? Вот. Но по, по факту, по, по факту, нам нужно с вами, знаете, больше э, проверять себя. Как Павел сказал, испытывайте себя, верили вы. Потому что, знаете, братья и сестры, все, вот как сказал э, Соломон, все суета сует. Я думаю, что ни для кого не будет секретом, что само слово суета переводится как пар. Как Иаков говорит, что жизнь ваша, как пар, являющийся на малое время. Которая приходит и исчезает быстро. Ты смотришь, вот мы вчера ехали в машине, вспоминали... Ну, просто, ну, 20 лет, но ну, они настолько быстро пролетели. Просто, ну, как действительно, и знаешь, она вся жизнь вот такая, она, она как пар Она вроде появилась, и, и потом исчезла. И вот, знаете, и вот вот эта история про этого генерала, у него, как в то время было распро, распространено э, рабовладельчество, у него были рабы. Вот, э, так как он был генералом военным, у него там усадьба была, у него огромный участок был, там протекала речка. И вот один из его рабов нашел желтый камень в речке. Это не латунь, это, это не медь, вот. это было золото. И знаете, этот раб, он не, не скрыл это, он прибегает к хозяину своему и говорит, там я не помню, как его зовут, пил там или как его. Вот говорит, слушайте, вот нашел, нашел золото у вас там на участке в речке. Он обрадовался, начал кричать. Все, я буду самым богатым человеком в мире. Все этому Рабуш сказал, ты ж никому не говори. Вот. Спустя, спустя какое-то время, там, сутки, раб этот сбегает от него понятно почему он короче побежал копать вот потом спустя пару дней э -э, из его усадьбы начали убегать другие рабы вот и все дошло до, до того что э -э, об этом узнали все окружающие люди просто ну знаете вот э -э, говорится золотая лихорадка они уже не обращали внимания Чей это участок? Кто там мое, не мое? Они уже всем э, городом, они уже, знаешь, э, с кирками, с лопатами, с вот этими ситами бежали туда перекап перекапывать все. И дошло до, до того, что они э, в этих, знаешь, порывах в, в этой охоте за золотом, за драгоценностями, они э, убили его сына одного. Второй сошел с ума. Вот, потому что они начали при, э, преследовать его семью. Вот, один сошел с ума, второй, короче, пытался убежать э, в Европу, ну, где-то там в речке, короче, утонул. Вот, и этот э, генерал, он трошки с, сошел с ума. И, знаете, и вот что ценное, что ценное для, для человека? Мы, мы с вами иногда мы можем думать, что, ну, вот, мне бы, как э, смотрел статистику обзор у людей спрашивали что тебе нужно для счастья чтобы быть счастливым человеком и знаете что все говорили деньги деньги не, не знаешь счастливая семья не дети не неверные друзья всех у всех был один ответ это деньги это что-то материальное то есть они оценивали это вот э, драгоценность всей ихней жизни. Они оценивали это, что самое важное для их жизни, это чтобы было много-много денег. И вот знаете, открою это Еклесиастам, 12 глава, 13 стих. И здесь сказано так. Высушаем сущность всего. Прочитаю в другом переводе написано так. Теперь, когда все было услышано, вот заключение. То есть э, Соломон, Соломон, он здесь говорит так, теперь, когда все было услышано, то есть он обращает наше внимание на, назад и говорит, все то, что мы с вами услышали, из этого мы можем сделать вывод, мы можем сделать заключение. Это знаете, как доктор, он слушает, слушает жалобы твои. На что ты жалуешься? И в конце он пишет заключение. Точно так и Соломон, он говорит, теперь, когда все было услышано, вот заключение. И знаете, что до этого было услышано? Соломон, он сказал, что все, все. Является суета, сует. То есть все оно скоротечно, все оно проходит быстро. И смотрите, э, во второй главе, ну я буду так э, читать э, отрывками, но сути это менять не будет. Э, во второй главе написано так. Я, при, я предпринял большие дела. Э, построил себе домы, посадил себе виноградники. Сделал себе водоемы для орошения из них рощей, произвращающих деревьях. Приобрел себе слух, служанок, потом, в следующем, собрал себе серебра и золота, в следующем, и сделал я великие, э, э, великим и богатым больше. И сделался я великим и богатым больше всех. Чего бы, смотрите, 10 стих, чего бы глаза мои не пожелали, я не отказывал им. 11 я э, и оглянулся я на все дела мои, которые сделали руки мои и на труд, которым трудился я, делая их. И вот все суета и томление духа и нет в них пользы под солнцем. То есть мы смотрим, что Соломон испытал все и, и вы знаете братья и сестры, что вот, э, именно соломону было, были сказаны вот такие вот слова. Слава Божья облекать тайною дело, а слава царей исследовать дело. То есть Бог, Бог верил ему, он дал ему мудрость для определенной цели, исследовать. Понимаете? То есть у Бога все, все именно э, идет так, как нужно. Бог благословил Соломона мудростью, чтобы он исследовал. И он сделал в конце выводы. Чтобы эти выводы они э, были ра, распростерты, то есть по всему лицу земли, чтобы все люди они услышали об этом выводе. Мы все с вами знаем, что э, если, к примеру, у любого человека спросить, кто был самым мудрым человеком на земле, больше всего скажут, что это был Соломон. Понимаете? И вот этот самый мудрый человек, он делает заключение о что самое важное в жизни понимаешь это авторитетный такой мудрец понимаешь который испытал все он испытал радость он испытал вино он испытал женщин он испытал любой труд все что он не не, не захотел он получал понимаете и он приходит к выводу и говорит что все это все это да, это пара. оно настолько скоротично, оно не имеет ценности для человека. Понимаете? Оно не имеет ценности для, для человека. И вот, и вот знаете, э, к примеру, помните притчу о богатом юноше? который с детства там все соблюдал правила, все постановления. Знаете, я вот так вот, когда прочитал характеристику этого юноши, честно сказать, ну, как папа, ну, я бы очень хотел, чтобы у меня сын такой был. Он был послушный, соблюдал заповеди. Еще и богатым был. Понимаете? Еще и богатым был. Понимаете, то есть э, с земной точки зрения, если смотреть на, на все это, ну это, это ну, благословение для отца, знаешь, для, для папы, для мамы, когда сын вот, растет не хулиганом, знаешь, ну, а растет он, соблюдает заповеди, он ходит с тобой в церковь, он поет в хоре, он все именно делает так, как нужно, он читает Библию, все хорошо. Но даже это является паром. Даже это является суетой для, для жизни человека. Даже это является не самым важным в жизни человека. И вот Иисус сказал этому человеку, этому юноше, оставь все, говорит, это, это, все оно скоротечно, это все, это все суета вот что тебе нужно. Вот это все продать, все раздать нищим, чтобы оно не пропадало, и следовать за мной. Знаешь, и с другой стороны ты смотришь, ты лишаешься всего, и что ты приобретаешь. И если у нас в нашем сердце не будет правильной оценки того, что я сегодня приобретаю, отказываясь от всего скоротечного, понимаешь? то нам будет тяжело сделать этот выбор. Нам будет тяжело поставить Иисуса на первое место в своей жизни. Нам тяжело будет искренне и честно себе сказать, что Иисус является самым главным, самым драгоценным в моей жизни. Понимаете? И вот помните эту притчу о Царстве Божьем. Здесь сказано так, Иисус говорит, еще потом, это Матфея 13, глава 45 стих, еще потом на Царство Небесное купцу, ищущему хороших жемчужин, который, найдя одну драгоценную жемчужину, пошел и продал все, что имел и купил ее. Аминь. Мы видим, что сам Иисус, Он показывает, что Царство Божье, которое не может приорис существовать без самого Царя, без самого Господа Иисуса. Понимаете? Что оно является самым важным? Даже тот человек, который здесь сказано, что э, э, еще потом на Царство Небесное купцу, ищущему хороших жемчужин. То есть этот человек, у него работа была, он сталкивался очень много с жемчугом различной, я не знаю, чем там оно э, оценивается, караты там или как. Но он сталкивался с множеством жемчужин, и когда он нашел одну, которая настолько много, настолько сильно отличалась от других, что оно показалось для него вообще просто бесценной жемчужиной. И он берет, лишается всего, он продает все и приобретает одну эту жемчужину. Точно так и здесь, если мы с вами, знаете, неправильную дадим оценку, знаешь, тому, что мы с вами э, делаем, за, зачем мы с вами гонимся, то Иисус останется не столько драгоценным для нас, как то, чем мы с вами любим заниматься. Понимаете? Вот. И вот Иисус, Он показывает, что самое ценное для человека – это конечно же, сам Бог. И поэтому Екклесиаст он и сказал, что высушая сущность всего, бойся Бога и заповеди Его соблюдай, потому что в этом все для человека. И в Исаии сказано еще такие слова. И настанут безопасные времена твои, изобилие спасения, мудрости и ведения. И смотрите, страх Господень будет сокровищем твоим. Поймите, что самое главное, самое главное для человека сокровище, это является сам Бог. Потому что это одна личность, которая не является э, паром таким. Понимаете, он вечный. Все остальное, оно тленное. Оно как пришло, так и ушло. Понимаете? сокровища, драгоценности, я не знаю, квартиры, машины, друзья, служение, все оно скоротечно, оно, появится, оно появляется и оно исчезает. Но есть одна личность, которая вечно будет. Понимаете? Которая вечно будет. И эта личность является сам Бог. И поэтому, когда мы с вами ставим Иисуса Христа на первое место в своей жизни, вот, это очень хорошо. Во втором Коринфянах написано так. 2 Коринфянам 4 глава 6 стиха. Потому что Бог, повелевший из тьмы воссиять свету, озарил наши сердца, Дабы э, просветить нас познанием славы Божьей в лице Иисуса Христа. Но сокровище сие мы носим в глиняных сосудах, чтобы преизбыточная сила была приписанная Богу, а не нам. И вот именно мы являемся с вами вот этими вот э, глиняными сосудами, которых разбить очень легко. Вы знаете, что дальше говорит Павел? Какие он приводит примеры? Нас гнали, нас били, нас унижали, но мы стоим. Но мы стоим. Поймите, что без, без Бога, сталкиваясь с какими-то жизненными трудностями, обстоятельствами, многие люди без Бога впадают, просто впадают в депрессию, в такую, что из нее просто не могут выйти. Многие люди в таких трудностях, они просто падают, падают и их просто раздавливают. Люди, не имея веры в Иисуса Христа, пройдя такие трудности, такие гонения, как Павел, они бы давно уже сдались. Понимаете? И вот поэтому Павел он берет и говорит, что мы вот являемся такими хрупкими сосудами. Понимаете? Если каждый себе честно скажет, ну, уберет эту свою гордость, он поймет, что действительно он очень хрупкий. Честно скажет, что а, нет, да что мне рассказываешь, что с тобой не, не поздоровайся, уже все. Понимаешь? Вот и все, ну, мы, это мы думаем, что мы, что мы такие сильные. Но на самом деле мы с вами очень хрупкие, мы с вами, очень слабые, мы как глиняные сосуды, которые легко разбить. Но вот когда в этих сосудах уже сам Бог, вот эта вот сама драгоценность, то эта драгоценность, она изнутри укрепляет тебя. Я видел этот, может кто-то знает, самый твердый объект. Ну, как объект, я не знаю, как называется. Вот. Но оно как-то по-научному -по называется Это когда расплавляют стекло И капля падает в воду, в холодную И очень быстро остывает И она получается такая сверху круглая И потом такой хвостик тонкий, тонкий, тонкий И вот, вот эта вот круглая часть Она является самым-самым твердым ну, вот, объектом Вообще именно в мире но она в то же самое время, если ей надломить кончик вот этого хвостика, она моментально же, короче, рассыпается на мелкие частицы. Понимаете? По ней вот так вот, я смотрю, по ней молотком бьют. Ее, короче, может под пресс, даже под прессом именно ну, образуется, короче, вмятина. Но она легко, легко ломается, когда просто этот кончик маленький надламываешь, она просто, короче, рассыпается. Точно так и мы с вами, мы, мы вот, вот, настолько без Бога хрупкие и слабые. Но когда Бог внутри, мы с вами можем преодолеть любые трудности. Когда вот, вот эта вот драгоценность ну, в твоем сердце, когда ты понимаешь, что ну, это самое дорогое, что может быть у тебя. Сам Соломон, он все испытал, все прикинул, самый мудрый человек, я думаю, что это самый авторитетный мудрец вообще в мире. И он пришел к такому выводу, что все это, ну, все оно пришло и оно ушло. Как он берет и говорит: участь мудрого и глупого одна. Mm -hmm. Понимаете? Mm -hmm. Одна. Но он не говорит их тому, что, ну, оставайся глупым там и не обращай на это внимания. Но суть одна. Понимаете? Что тот, что тот именно, ну, одна участь. Но вот когда уже у тебя, вот, как он сказал, что ну, самое важное ну, для человека ⁇ это бояться Бога и соблюдать Его заповеди. Аминь. Аминь. Давайте мы помолимся.